сижу, жду своих, когда выйдут. Вот такой у нас ветерочек, такой неплохой. Температура 8 градусов Цельсия, а ветер, дай боже. Сегодня штормовое предупреждение было до 20 с лишним метров в секунду. Ночью прям было хорошо так. Вот так, сейчас покатаемся по городу, кое-какие дела сделаем и домой. Стоим сейчас на парковке. Ветер просто ужасный. Чуть машину не перевернул. Так машину штормануло, что ужас. Ветер теплый, плюс 9. В 9 утра плюс 9 пока. Ну, ветер просто нереальный. Такой сильный ветер, ужас какой-то. Это торговый центр Башей. Да, это порядок. Нам бы как-то в порядок заехать. Мне лопатка там нужна. Шпаклевочная. Да. Дали Бетти косточку. Не хочет она ее есть. Сейчас побежит закапывать. Да, Бетти? Закапывать сейчас будешь, да? Звездюлина. Сегодня спала в будке. Как ни странно. Выглядываю, а она в будке. Да. Нельзя здесь окно. Нельзя, Бетти? Нет. Стоп. Граница. Нет. Граница здесь. Ах ты. Ай, бандитка. Ну вот, все, что лежало у нас. Кучи, все мы сожгли сегодня. Погода хорошая. Вышли и сожгли. А то потом вдруг дождик пойдет или еще как. А так хорошо. Выбрали погодку и сожгли все. Серега сжег. Не я. Я не помню, здоровался, нет? Здравствуйте, товарищи. Ну, с чего начать видео? Ну, как всегда, начну стандартно. Анечка закапризничала, захотела булочки. Ну, я сказал, нет, какие тебе булочки, сама готовь. Ну, вот после разговора Сережа делает булочки. Какого разговора? Дрожжи. Сколько грамм дрожжей? Да, грамм 60-70. Да. 2 столовые ложки сахара. И тепленького молочка подогретого. И ждем, когда они подойдут. А размешать нужно. Ты забыл. Делал сам и забыл. Что я не забыл? Размешивай. Сейчас размешаем. Ну, даже каша, если их не размешивать, все равно не подойдет. Подойдут, но они же там все равно кусочками также остаются. Это ж сырые дрожжи. Это когда с пакетика бросаешь они. Сырые надо размешать хорошо. Хотите сделать пирожки и булочки? Ну, поехали по магазинам, поездили, а лук мы не купили. Картошку зажарить нечем, придется сделать только одни булочки. А я хотел рассказать, как я начинал делать пирожки. Для Ани это был сюрпризом. Ну, в следующий раз, как пирожки будет, расскажу. А сейчас про булочки. Да. Я удивилась, когда Серега испек пирожки в духовке. Аня любит пирожки на сковородке. Жареные. Да, жареные. А я больше все-таки в духовке. Ну, я и те люблю, но все равно как-то полезнее все-таки в духовке. Ну и все, убираем ложечку. Продолжаем. Поднялись дрожжи. Аня сказала, что я немножко с сахаром переборщил, поэтому неправильно немножко поднялись. Но она сказала, что ничего страшного, так и будем надеяться. Еще добавляю сахарка сюда. Ложечки 1,5. Размешиваем. И щепотку соли. Маленькую. Так, теперь 3 ложечки масла. Я набрасываю. 1 ложечка, 2 ложечка, 3 ложечка,
Хватит Чё не жалко? ложечки. Теперь Делал и забыл. тепленькая будет. Так я делал последний раз лет 7 назад. Поэтому и забыл. Так, муку просеяли. Мука наша старая скользкая, белонежная. Мы на выпечку всегда берем ее. И всыпаем. Так, муки мало. Надо еще насеять. Сейчас, секунду. Вот так мы всегда и делаем. Аня насеет муки, Аня там, а я шеф типа. Все, замешиваем муку. Еще немного и насей. Выключаем. Еще добавили сюда 2 пачки ванили. Ложечкой подмешали. Основно вываливаем на стол. И вымешиваем на столе. Давно это было уже, толком не помню, как это делается. Но сейчас, наверное, вспомню все-таки. Руки помнят. Много теста, этого много мучки не тоже не клади. Ты делала, я тебя учу, да? Ну, да, я их начал делать. Они их не делала. Не хотела. Пирожки в духовке. Нет, булочки я делала, а пирожки в духовке нет. Я их не любила из духовки. Я больше на сковороде. Можно на сковороде карица пожарить. Ну да, можно. Также пирожки сладкие с повидлом можно. Так, вымешиваем. Тесто мягенькое. Можно еще мягче делать. Но я не люблю такое сильно мягкое тесто. Прям. С таким тяжелее работать, да? Не добавляем ни молочка, ни сливочного масла, ни майонеза. Потому что мы их сегодня все съедим. А зачем нам на завтра? Я уже говорил, что мы... Хорошо, когда на несколько дней готовишь, а добавляешь молоко, там 2 ложки майонеза, молоко вместо, а мы... Так, значит, что-то и мало получилось теста вообще. Хватит. Куда нам много? Кто их будет есть? Такое большое количество. А? Ты прям как в пекарне. Да, конечно. Интересно, так вымешиваешь, крутишь так. Ну, а как по-другому? Да? Я так не видела. Заворачиваешь. Все заворачивают. Да, все. С ванилинчиком вкусно булочки. Расскажи что-нибудь историю. А? Какую? Так какую? Вот это ж вспоминать надо истории наши. Ой. У нас много там, как мы на заводе работали, там столько интересного было. Там и крыша приезжала, приезжают к нам. Да. Говорят, у вас крыша есть? Они говорят, нету. Ну все, сделал, сложил колобок, складываю назад в чашечку, накрываю, ставим на теплый пол. Да, Пол у нас теплый, да. И ждем, когда она подойдет. Все. На теплом полу очень хорошо все подходит. И дальше будем готовиться, да, выключай. Ну вот, товарищ, тесто подошло. Все. Я сам уже не помню, как их делать. Так что я буду делать в прямом эфире, как накосячу, так накосячу. Смазываем ручки маслицем. Ручки, лапки, там лапы. Кто как, что хочет. Намазываем стол. Может, тебе стул дать? Зачем? Не надо. Снимаем мы. Посмотрим, возьму стул, если что. Снимаем тесто, оно хорошо снимается. Чашка чистая почти. Так, тесто домешали. Теперь делим их. Мы делали где-то по 120 грамм их. Колобки вот такие вот. Ну и на глаз я буду делать.
Это будем делать булку московскую, как она называется? Плюшка московская. Плюшка московская называется, да. Кстати, меня никто не учил их делать. Я сам захотел и сделал давным-давно. Я не помню, даже смотрел в интернете видео, не смотрел. Чуть теста у нас нет, Ваня. Совсем мало. Хватит. Серега, куда нам столько много? Так семья у нас полная. Мы ж не собираемся их есть 3 дня. Скатываем, подворачиваем вот так в колобок. Заворачиваем все в серединку. Вот так вот смазываем столик и складываем их. Какая больше, какая меньше. Тесто хорошее получилось, мне нравится, я не люблю, ни чтобы оно не жиже было, не... Как оно? Ни жиже, ни гуще. Так, вот расскажу про винзавод. Аня вчера рассказывала, тоже история. Ну, она такая коротенькая история, но довольно такая интересная. Ну, работали мы на винзаводе. Завод был когда-то государственный. Его владелец отсидел, не знаю, сколько он отсидел, ушел при Андропове из-под расстрельной статьи. Не знаю, его вроде как приговорили к расстрелу. Как он ушел от этого, я не знаю. Вот он отсидел, вышел, вернулся назад на завод, выкупил его в частную собственность. Мужик он был неплохой, Манаев. Казах он такой, нормальный мужик был такой, очень хороший. Он своих, как говорится, не бросал. Все, кто его дождались тюрьмы, там, он всех восстановил в должностях, всем дал, как говорится, кормушку, никого не обижал. Ну и вот, какая там может быть крыша? Там никто не рыпнется, ни бандиты, никто. И тут смотрим мимо нас, пацанята какие-то с колхоза приехали, выкупили на кирпичном кафе «Солнышко». И вот ездят они мимо нас постоянно, ну и посматривают. Я думаю, вот 100% приедут они к нам что-то предъявлять. Ну, или что, пацаны молодые, борзые, типа. Ну, дождались. Тоже подъезжают и говорят, ну, что там спросили какие-то так просто вопросы это наводящие. Потом говорят, а у вас крыша есть? Мы говорим, нет. Они говорят, тогда мы будем вашей крышей. Я говорю, ладно, сейчас. Выхожу, беру лом, кручусь за ними. Они в машину и ходу. Ну, я тоже в машину и за ними. Они в это кафе забежали, короче, закрылись. Я подъехал специально, демонстративно напротив кафе встал так. И стою, кого-то жду, типа. Он делает вид, что кого-то жду. Он, типа, сейчас я ему устрою. Бедные, они как мыши в щели смотрели, но больше не появились. Ни разу. Проезжали мимо, даже в нашу сторону не смотрели. Каждый мимо нас проезжали и в нашу сторону не смотрели. Ну что, попробуем сделать мы, наверное. Получится, не получится, я не знаю, я 100 лет уже не делал. Так, противень готов? Противень готов. Ее можно вот так раскатывать, в принципе. Даже, мне кажется, через жидкость. Так, раскатали лепешку. Берем маслица. Мы делали и без маслица, и с маслицем. Смазываем маслицем. Ты с растительным даже делал. Да, с растительным даже делал. Это сливочное масло, мы немножко его подтопили, смазали, оно так будет вкуснее, конечно. Немножко сахара. Мы вообще сахара посыпали прилично. Ну, не буду я много сахара сыпать, так. Тоненьким слоем насыпаю. Скатываю в рулончик. В рулончик скатал. Слепил. Слепил хорошенько. Вот так вот перекладываем пополам. Немножко приплюскиваем. Кончик красив. Видно, наверное, да? Да, видно, видно. Приплюскиваем, берем. Можно ножом, можно продавливаем. Сантиметра 2 оставляем. Выворачиваем. Делаем ей хорошую форму такую, чтобы она была красивая. Ты, вон противень, а что ты не притащил его? Сейчас притащу. Посыпаем Хватит, сахаром. хватит, сильно будет сладко. Да ничего там не будет, Не сладко. будет. Противень. Укладываем на противень. Такую формочку придаем красивую. Ну, я корявый делаю, я такой. Ну, продолжаем.
Аня, оказывается, забыла включить духовку. Что за повар-то? Вот, Да, что за поваренок, который... не Аня, может? он готовит, Да. Аня должна включать и Ну, выключать, кто? и все сразу делать для По-моему, него. у всех так. Да. Муж готовит, жена в подмастерье. Когда жена готовит, у меня нет подмастерья. Так и должно быть, все по-честному. Еще один случай расскажу. К нам женщина ездила. Она директор магазина, не владелец, а директор. Ну, она приезжала иногда с владельцем, иногда приезжала сама. Ну, сама-то она не приезжала, она за рулем не ездила на УАЗике. Иногда приезжала с грузчиком. И вот они бутылки привозят, рассортировывают их. Мы принимаем бутылки. А к нам еще, ну, всякий контингент ходил там, со всего города, там просто очереди были. Мы даже не могли все принять. И вот там девчата со свалки ходили. Ну, они жили на свалке, бомжи. Хотя я знаю, где они жили, знаю их это. Они поменяли квартиру на дом свой там в нашем районе. Ну, как свой, дом такой, конечно. Короче, пропили они, по-русски говоря. В общем, и квартиру пропили, и дом Да. пропили. Да, нет, дом не пропили. А, не нет. пропили, да? Дом был на них оформлен, все. Ну вот они жили на свалке. Они там с баллонов себе сделали хижины, типа землянок прям. И там накрыли их чем-то, они там жили. Им было это очень удобно. Там на свалке они еду собирали себе. И они собирали, короче, бутылки, медь. Тогда как-то медь у нас не шибко-то и шла. Медь. Ну и вот они, короче, этим всем занимались. И вот эта женщина приехала сдавать бутылки, они много привозили. И вот стоят, сортируют, короче. Подъехала эта Танька, звали ее Таня, это, со свалки. Ну и, короче, она стоит, разговаривает. Таня с Валей. Аня с Валей, да. Таня ну, с Валей. Ну да, Да. Таня и Валя. Да. Ну я рассказал про Таню, она сказала. А. Ну и, короче, там Таня и Валя, так и звали там все Таня и Валя. И вот даже говорили, что они традиционной ориентации там, ну, нет, это не касается это. Ну, наверное, все-таки так и было. Ну и вот, короче, это. Лесбиянки, короче, не буду. И вот это. Это Таня, которая больше была похожа на женщину. Это директриса выкладывает бутылки в одной стороне. Это Таня выкладывает в другой, короче. И эта Таня стоит, что-то там разговаривает со мной. Потом говорит, как же я... Ну, короче, устала в женском роде матершинным словом. Вот так она сказала, короче. А та, которая директриса, она так голову поднимает на меня, смотрит. На нее, на меня, та еще так шапку подняла, а у нее они в землянках живут, вот как они там топятся этим, не знаю чем, там углем, чем, там копать в этой землянке, и у нее вот так, короче, до шапки здесь черная, шапку подняла, лоб весь белый. Это стоит директриса, так смотрит на нее, на меня, потом говорит, это что, женщина? Я говорю, да. Ой, говорит, ой. Это хохма, конечно, была-то. Я говорю, Танька, говорю, вы что не живете? Говорю, ну у вас же дом есть, ну ходите на свалку это, ну так же собираете там, зачем вы, говорю, вот так вот? Да нет, да ты что, Серега, да у нас там это... У нас там все есть. Все есть. Я говорю, так вы хоть моетесь? Конечно, моемся, мы там баню себе делаем, там, у нас, знаешь, сколько там мыла выкидывают на свалке, ведь шампуни, говорит, там. Ну, короче, ну это их жизнь, это их выбор. Вроде как, ну, молодые девки могли бы работать. Нет, вот так нравилось ему все. Жизнь такая нравилась. Нравилась такая. Да. жизнь. Ну, говорю, там разные. Было какие-то- жилье, да, получается, у них Да. жизнь нравилась. Ну, там такой контингент был разный, интересный, конечно. Разномастный. Ну, пипалка прилепила. Надо было чуть дальше ее положить. Ну, Да всё. пусть уже так лежит, Да. пусть, ничего Они страшного. свикнутся. Вот так вот. Ничего там страшного не будет. Короче, вот такие случаи. Да там столько, я говорю, там ты просто все не вспомнишь интересного. Там, такого. Я говорю, привозили столько этих бутылок. Я говорю, там, ну возьмите, ну куда? Мы не можем взять. А потом, помнишь, с какой-то деревни привезли нам люди тоже бутылки, привезли нам банку сливок домашних, это, помнишь? Это знаешь, откуда привозили? Совхоз, как он, в Казахстане сейчас, в Целиноградской области, в Акмолинской. Дружба, да, по-моему?
По-моему, Дружба. Где немец, хозяин? Да. Вот оттуда привозили. Я не помню, помнишь, как он да. называется. Да, они нам привезли эту банку литровую, а мне так стыдно взять ее. Да, помнишь? Они говорят, ну мы для вас, говорит, везли ее, а так было стыдно. Да. Сливки привезли нам, да, свои собственные, да, своих коровушек. Нет, это не в том случае, да, это кто-то частники привозили. Частники, да. А еще нам бутылки возили с совхоза «Дружба» вот этого. Я, если не ошибаюсь, такой знаменитый в Казахстане вообще такой совхоз. Он тогда только начал, короче, производство своего молока. И вот они нам тоже привозили, мы у них покупали молоко, помнишь? Угу. В пакетах еще, так, такая редкость была, в пакетах молоко. Ну, это 30 лет назад было уже, ну, даже чуть больше. И так, и вот до сих пор там так гремит этот совхоз, прям капитально. Что-то Сережа корявые руки у него, не знаю, зря ему доверили. Что-то ты, у тебя перерыв сильно большой в пекарском деле. Тесто, мне кажется, очень жидкое. Не, хорошее тесто, Серега. Наоборот, хорошее тесто. Ты же его даже не пробовала и говоришь, короче. Я знаю, будут вкусные. Оно, знаешь как, тесто замеси вкусное, просто его брось вот так лепешкой, и уже вкусно будет. Даже без повидла, без сливочного масла. Ну, мы когда на винзаводе жили, мы заработали себе на квартиру, там это, ну, правда, дешевенькая квартирка, как, ну, очень, ну, все равно, хоть мы купили себе жилье там, да, и так, не нуждались, в принципе. И много людей интересных там очень было, таких приезжают там люди, там, некоторые полдня разгружались, помнишь? Ну да. С грузчиками приезжают, там, жены с детьми. Помнишь, нам ездил мужик, первый такой наш клиент, крупный, он целую газель всегда привозил, битком, навалом. Угу. Лежа все лежало Да, прям. вот они почти целый день ее разгружали, только растаривали в ящики. Это первый наш клиент был такой большой, тоже с совхоза, предприниматель. Первый предприниматель это в том совхозе, или даже в районе он был. Он тогда первую газель купил, ни у кого не было газели. Такое чудо дивное было. Ну, это был 95-й год. 95-й год. Да. Там Тогда еще, да. прям приехал. Там. Только, наверное, пошли эти газели. Да, только пошли. Он первый там газель взял. Мы еще даже не видели. Первую газель мы увидели от него. О, глянь, первые булочки уже подходят. Уже они... Да это не булочки, это черти что. Плюшка Ну, московская. что-то мне не нравится. Ладно, Мне ладно. кажется, жидкое тесто. Хорошая, хорошая. Ты прям себе льстишь, Серега. Нет, если Ладно. не льстю, наоборот, я знаю, что это нехорошее. Хорошая, хорошая. Очень надо. Жидкое. Погущенное тесто чуть. Что дальше забыл? Масло. Ты хоть напоминай мне, что там делать. У меня склероз старческий. А то я как-то в одну, по-моему, даже сахарка не подсыпал. Нормально может, будет. подсыпал. Там в тесте есть сахарок уже. Нормально. Ну, смысл не в тесте сахарок, а сверху так посыпано, чтобы сахарком. Ну да. О, все, видишь как? Как будто всю жизнь Да какой? в этом работал, как в кулинарии работал. Вот ты мне льстишь. Да. Не, я правду говорю, что это я. Как есть на самом деле. Да. Я знаю. Короче, ужас получился. Ну, короче, будем есть то, что есть. Что, пусть настаивают, пусть они Расстаиваются, да. Так, дальше что мы делаем? Все, а вот на тебе противень еще один у нас есть. Такой. Давай, что ты хотел? Чем ты еще нас хотел почивать? Да я даже не знаю. Пирожки Не знаю, что с повидлом? делать. Пирожки. Ну, я пирожки делал когда-то. Сейчас я попробую рулетик сделать с повидлом. Рулетик я тоже делал, но уже, правда, не помню, как. А ты как-то их делал треугольничком сначала раскатывал, да? Один Нет, это другое. другое? Да. Сейчас я вспомню. Вы меня извините, я говорю, я на ходу буду вспоминать. Я не помню, как это делается и что. Рулетик какой-то там с повидлом.
Аня захотела. А зачем я машу? Да. Ну пусть булочка будет. Да, ёлки-палки. Рулетик, я ж говорю, ты хотела. Ну что, давай булочку сделаем. Делай еще булочку одну, да. Ёлки-палки. Пусть будет булочка. Ой, чудо чудное, дивное. Я склероз. Нормально, нормально. Все съедим. Да, конечно, съедим, можно его просто Знаю, будет вкусно. кинуть так, наверное. Да. Не, я столько жидкого теста не делал, это точно. Да, погуще было. Конечно. Под- Поэтому они как-то были более податливые. Сильнее вымешивал. Ну ладно. Если я разверну. Конечно, ужас тут что получается. Хороши, хороши. Так, чисто. Так, тесто. Очень мало теста сделали. Надо сделать, чтобы побольше, конечно. А, не экономная. Мы уже пробовала держится. Да. Точно. 6 булок у нас будет, 7 булок. И ты еще сделаешь, и хватит нам. А то ж мы сколько наделаешь, все съедим. Так тоже не надо. Хочешь, не хочешь, доедай. Ну, не надо их обязательно за раз есть. Ну, не за, не за раз же. Опять скатываем. А ее можно даже потом в микроволновку, да, и она опять такая же свеженькая булочка и этот. Да ну есть какой не дойдет Нет. до микроволновки у нас. Я имею в виду даже на следующий день. Микроволновка и все А готово. так, если, конечно, хотите делать, как вам сказать, мягкое, там, чтобы оно несколько дней мягкое, добавляйте туда масло, растопите сливочного. Вместо водички добавляйте молока, майонеза, кто хочет. И она будет намного дольше. Ну, у нас, я считаю, нету необходимости в этом. Я помню, как я делал, и помню, как они уходили, эти булочки. Я потом расскажу. Я хотел с пирожками рассказать. Но... А пирожки нет сегодня, значит, потом расскажешь, да? потом. Как Пирожки мы не помним. делал. Ну как это так? Ну как всегда. Надо записывать, мозгов нет. Ой, мы записываем, все равно мы не смотрим записки, я уже говорил. Записка дома лежит. Да. Так, давайте попробуем сделать рулетики. Сейчас они постоят немножко, выключу пока. Ставим их в микроволновку, в духовочку на 180 градусов на время. Мы будем смотреть. Мы таймер поставим на 12 минут, а потом будем посмотреть. Будем немножко добавлять. Ну, пошли дальше мы заниматься лепкой. Рулетик попробую сделать. Да. Не мое тесто. Не твоя. Да, Надо тверже делать, да? да. Тверже делать. Ну Вот ладно. так вытягиваем его. Берем ложечку, берем повидло. Ух ты! Чуть-чуть, даже близко положил. Ладно. Закидываем. А, нет. Прорезаем не до конца. Такие полосочки. Залепливаем. Вот так вот. Накрываем. Залепливаем хорошенько. Немножко края подрываем. И рулетик. Здесь мы его слепляем. Можно его закрутить в рогалик. Можно его закрутить в бублик, или как там он называется. Я его просто так немножко полукругом сделаю. И все. Типа рогалика будет. Не знаю, что с этого получится. Я делал, как получалось. Вроде нормально. Вообще, вот я такой человек. Вот я техническую литературу очень тяжело воспринимаю. Вот там, ну, вот, например, там что-то там сделать. Вот для меня, пока дойдет, это очень-очень тяжело.
мне это. А вот мне стоит посмотреть, как кто-то делает пару раз, я потом могу повторить. Вот. Такое у меня это мышление или как-то, не знаю. Вот Глазами ты. Да, техническую литературу очень тяжело. Я вот ненавижу просто техническую литературу. Вот у меня зять Олег, тут наоборот, вот у него технический склад ума, и вот он прочитал все, сделал как это, аккуратно, четко. А я вот нет, мне надо посмотреть. Если я увидел, я могу повторить. Если я не увидел, все, бесполезно. Поэтому мне надо все посмотреть. YouTube это великая вещь, конечно. Вот сидишь, смотришь этот YouTube. Ну, конечно, там столько информации, вот дурацкой, честно говоря. Вот просто человек первый раз что-то сделал и начинает людей учить. Ну, как ты учишь? Ты, во-первых, неправильно делаешь, вот начинают там, да вот, да это не так, теплые полы, там. Меня, когда теплые полы делал вот в доме, ну, просто все до одного мне говорили, нет, ты теплые полами не отопишься. Ну, как не отопишься? Ну, как, другие пишут, да ну теплые полы это самое классное, там отопляют, обогревают, там все четко, посмотрите, Финляндия, там Швеция, Норвегия, у всех давно уже теплые полы. Я в магазин зайду, как к теплым полам относитесь? Директору магазина, к сантехническому говорит, не отопят. Я говорю, почему? Да вот у меня там не отапливают. Ну ты директор, как, не знаю я. Или ты хочешь тюхать свою? Я сразу сказал, что брать не буду ничего у тебя, только трубу для теплого пола. Нет, говорит, не отапливаются. Ну елки-палки, некомфортно, говорит, там тут дым. Ну вот я сколько у друга спрашиваю, Леха, как ты думаешь? Он говорит, иди ты нафиг, говорит. Все равно, говорит, тебе что не скажи, все равно ты сделаешь по-своему. Так что говорит, у меня не спрашивай. Ну так я и сделал. Я везде закатал теплые полы. Ну и вдвоем с Аней раскатывали их. Потом Серега помогал, когда чуть постарше стал. Раскатывали мы все 3 этажа Да, все 3 вдвоем. этажа. Мы сами их раскатывали, она порвалась. Он учился, а мы раскатывали. Да. Мы все 3 этажа сами закатали. Бетон, правда, он помогал нам заливать все. Мы все сами залили, все. Теперь мы не нарадуемся. А те знакомые, которые, вот, например, сделали, например, они там прихожку, теплый пол, там, туалет, ванну, мы не сделали в зале, там, вот это, в комнатах, они жалеют, говорит. Вот все равно, говорит, на это. А мы вполне отапливаемся. И у нас ползимы вообще отопление мы отключаем. Ну, нет у меня этого, денег нету на это, больших автоматику поставить. Ну и поэтому мы просто вручную отключаем котел. Ну нам, в принципе, удобно, у нас малой вообще не переваривает жару, ему комфортная температура на градусов 18, да, для него 20 уже жар. Когда он ходит током, он уже отключил. Дима, ты зачем отключил, нам ночью холодно? Одевайтесь теплее. И вот так вот. Мы отключаем сами даже. Да, мы отключаем. Да, у нас жар. Вот сейчас вот я стою, я аж умираю. Еще духовка работает. Но у нас под батареей у нас все в стене готово. Но батареи мы не Да, цепляли. я забыл сказать, Аня хорошо напомнила вовремя. Мы, как тоже, теплый пол, но мы везде сделали разводку под батареей. У нас под каждым окном стоит замурована в стену труба под батарею. И вот в любой, если что-то случится, ну это так подстраховался, то мы запросто можем подсоединить Батареи. Батареи, да. Ужас какой-то там. Ну, достаточно полов. Так, давай я, наверное, пирожок сделаю, еще пару пирожков, да? Угу. Из этого. Серега. Я уже не помню, какие делал. Я делал... Сделаю я пирожок с повидлом. Не знаю, как они там у нас себя отреагируют. Развалятся, не развалятся, я посмотрю потом. Что-то не то. А сделай квадратный такой, как ты сделал с этим, с капустой.
Сделай вот такой, да, Я квадратик, вообще да? делал пирожки с картошкой круглые, ой, ну овальные, как положено. Пирожки с этим, С капустой. с капустой я делал квадратные. Пирожки с повидлом я делал треугольные. Ну и булки уже делал. Нет, наверное, он все-таки у меня лопнет. Потому что- Ну, сделай вот так, один, сделай такой овальный. Нет? Не Какая получится, разница? тесто не такое тебе, да? Да, тесто это просто жидкое совсем. Неправильно сделал. Тесто. Ладно, расползутся. Да. Зато булки получатся. Я потолще чуть сделал. потому что- Уже запахло ванилинчиком. Булки начали Да, чуть не забыл ванилин положить. Хорошо, тут сидят рядом, напоминают обо всем. Так. Надо было стол с маслом смазать. Смазал стол С с маслом маслом. растительным, да? Конечно, смазан. Вот Серега нас сегодня накормит вкуснятиной. Да, Серега? Не говори гоп, пока Да. не. Пока не перепрыгнули, да? Да. А то, может, не получится еще мне ничего. Да, наверное, расползутся они. Ладно, на следующие будешь пироги делать уже под такое тесто. Потверже. Ага, сейчас еще встречаться буду. Да, еще сделаешь потом. Да, с картошкой, с капустой. Вот такие Нужно сахарком посыпать. рогалики. Да, можно пудрой потом. Ну, да, можно хоть чем, да, потом. Чем помажем мы, Саш, говори. Мы помажем, давай яичком помажем с молочком. Вот это вот Да? прилипает страшно, конечно. Нормально, это ж пергамент. Да, Да, примет. да, яичко с молочком сейчас сделаем. Да? Давай. Давай. Так, теперь мы им накрасим губы, как говорится. Сделаем их глянцевые. Это вода с сахаром, размешиваем, Сиропчиком. сиропчик, да, и мажем. И они получаются очень глянцевые, очень красивые. Конечно, мне не очень нравится, но что получилось, то получилось. Мне почему-то кажется, что мало сахара. Они мне, не сыпь сахар, не сыпь сахар. Не надо сильно сладкие. Да. А там сахар прям сверху он был посыпал. Ну, мы раньше не так делали. Я прям вовнутрь насыпал много-много Много сахара. сахара, да. И это. А тут мне сказали, что не надо так делать. Ну, что получилось, то получилось. Запах ванилинчика. Ну, запах хороший. Да. Все, Ну, это для себя мы делаем, так что Да. нам пойдет. нам хорошо. Вот такую вкуснятину Серега нам испек к чаю. Запахи дома стоят обалдеть. Сейчас будем пробовать. Ну, попробуем одну на камеру разломить, что там получается. Слоями булочка. Ну, вот так вот. Вкусная, мы уже пробовали. Очень вкусная. Так, покажи. Вкусная булочка. Ну вот, Серега булок спек. Пока духовка еще горяченькая. Думаю, сделаю я картошку с курицей. Будет вкусный у нас обед. У нас, конечно, еще есть еда, но мы ее еще и вечером доедим. Ну, пацаны у нас очень Да. любят картошку. В общем- И нравится на это блюдо то, что его едят все. Никто не выбирает Да. того, мне это не нравится. По Все отдельности не абсолютно, надо да. всем готовить. А то малой свинину не Диетическую. хочет. Мама да. тоже свинину не хочет. Да. Да. И вот всем один. А это сейчас все вместе закатаем в рукав и в духовку. Еще майонезика сюда добавлю. И все в рукав. А что в салош вообще, скажи? Ну, чеснок я выдавила. Курица, чеснок, картошка, паприка и все. Ну, есть у кого какая приправа, есть любая. Курицу подойдет. заранее. Можно заранее, можно и сразу вот так все вместе с майонезом Надо, кстати, перемешать и все. как-то взять такой же сделать. Просто курицу отдельно замариновать в соевом соусе. Да, да, ну вот так. Вот Ну, такой у всё. нас будет еще обед. Ну вот так запаковали мы в рукав, прорезаем немножечко и в духовку. Минут 45 и будет готово.
Быстрое блюдо. Да, мы всегда готовим простые Да. и стараемся вкусные блюда. Времени нету на длительную готовку. На огород сегодня не пошли, сегодня там такой ветер, что не хочется. Ураган. даже 20 выходить. метров в секунду написано там. Да, да. Ну, сильный очень. Ну, вот такая у нас картошка получилась с курицей. И решили мы достать помидорки. Конечно, еще не завьюжила, но что-то так захотелось. Будем дегустировать в ноябре, в конце ноября. Всем приятного аппетита, кто кушает вместе с нами. Всем доброе утро. Здравствуйте, товарищи. У нас сейчас на улице 0. Вчера шел сильный дождь, но лужицы не замерзли, потому что таяли. Ну, в общем, нам надо в пятерку, и девчатам надо еды. Поднимается солнышко, наверное, будет хорошо на улице. После вчерашнего сильного ветра. Какой хорошо, сегодня опять такой же ветер будет. Не, ну не такой сильный. Ну будет там 11 метров, ну не 21. Сейчас будет 18, сказали, потом Да? будет снижаться, да. Короче, Ну не такой, как вчера. Вчера тут нам Вчера- делов наделало. Сегодня утром сосед звонит. Серега, ты со сваркой дружишь? Я говорю, какой я? Так, балуюсь. Ворота оторвало. Приедь, привари. Ну, помоги. Я говорю, ну сейчас съездим по делам, приедем. Мы уже выходили как раз. Сейчас приедем, будем соседу ворота варить. Деревьев много поводило, очень много. На машины попадали, там вчера в соцсетях читал. Короче, делов наделало. И сегодня будет ветерок. Ну, мы вчера вечером тоже, как полетела наша жизнь сложенная там, листы, елки-палки, мы кое-как собрали. по двору бегали, собирали. Да, собрали по двору. Собака испугалась, бедная. В дом просится. Жесть, Она аж на ручку прыгала. Я думаю, грохота, что да. три. Она прям на ручку прыгала, Ну. открывала дверь. Да. Ой, Бедная собака. короче, кошмар был. Апокалипсис. как Да, говорится. да. А потом как лупанул дождь. Да, и ливень и такой такой страшный. сильный, с ветром, это ужас был. Даже в городе кое-что подтопило, там дороги, вот, светофоры там. Так что весело у нас сегодня. Вчера было и сегодня тоже обещают. Но сегодня немножко веселья поменьше будет, но сегодня будут коммунальные службы расхлебывать это все. Вот такую красоту навели здесь белгородские корма. Асфальт положили и новую дорогу для себя сделали. Есть другой. Здесь что-то будет построиться уже. Что-то. Пшеницу свою, кукурузу сколько рассыпали. Ага. Фуры стоят, да, с пшеницей, кукурузой. А, как хорошо. Аккуратненько, чистенько. Дорога у них теперь своя будет у завода. Хорошая. Тут благоустраивать будут. Ну да, наверное, вот тут видишь, навалили, да, будут устраивать все. Вот. А мы заехали по старому входу, а там перегорожено. Где старый въезд. Пришлось разворачиваться. На улице солнышко, неужели будет холодно? Холодно, а тут, конечно, мороз будет. Да. Мороз на ночь будет, наверное. Нет, сейчас днем будет плюс, а на ночь, наверное, будет морозик. Вон льдинки у нас. Да, да, есть, ага. Да, есть. Да. Деревня Котова. Хорошая деревня, она недалеко от нас. 5 километров от дома. Да. Раньше в объезд мы ездили, километров 10, наверное, 12. Потом дорожку проложили. Вообще нам удобно стало. До зоопарка Да. близко, до Котова близко. Очень До всех деревень нам теперь близко. Да, дорогу сделали, уже так удобно стало. У наших соседей вчера ураганным ветром оторвало привод на воротах электрический. Серега пошел приваривать. Вот такой ветер был ужасный, все летало. Что-то там сосед вон веревками позавязывал ворота, видно. Тоже бегал вчера, как мы, по всему огороду. Собирал все, что летало. Альфа гуляет. В общем, будут сейчас приваривать, что там оторвало.
Ну, прилично они там уже провозились. Ну, вроде как сделали. Заварил там Серега все. С варкой. Все. Руки жмут, расходятся. Все. Вот хотим вам показать, что мы купили. Это подстилка для курей. Это бактерии для курятника. Они добавляются в подстилку и типа, не знаю, мы еще ни разу не пробовали, перерабатывают они отходы куриные, помет. Ну, будем пробовать. Тут получается на 5 квадратных метров на 200 грамм. Мы купили 2 килограмма. Упаковка за 1000 рублей. Да, 1000 рублей. 2 килограмма, да, здесь? Ну, преимущество в чем? И как говорят по рекламе, да, и так в обзорах, что она, во-первых, перерабатывает все за счет горения, за счет тепла, бактерий. И, во-вторых, даже подогревает немножко Сарай. И осушает хорошо. Ни запаха, ничего в ней нет. Но будем пробовать, расскажем, если у нас получится такой эксперимент. Ну вот такого моробика еще и в септик добавляли в свой, да? Да, добавляли, и септик вроде как это... Вроде и неплохо было. Очищался. Ну а для сарая мы первый раз берем. Для кур. Попробуем. Попробуем. Сейчас пойдем попробуем. Да, сейчас пойдем. Толщина подстилки должна быть сантиметров 20, чтобы она работала. И периодически надо ее там ворошить раз в неделю. Ну это лучше, чем зимой ковыряться там. Вычищать. Да, вычищать. И у нас большая влажность, вроде как он осушает. Будем смотреть, будем пробовать. Да. Нет, тут надо таз убрать. Ну вот, рассыпали мы бактерии. Немножко Серега даже смочил водой. И вот так опилки перетрусим вот так хорошенечко. Они, конечно, еще и сами тут лапами перетеребят все. Ну, короче, вот. Наносили 2 слоя. Первый слой на слой помета, там тоже с опилками. Переворошили его хорошо, взрыхлили. Посыпали 250 грамм на первый слой. Потом занесли еще 2 мешка опилок. И еще также посыпали 250 грамм. Смочили водичкой с лиганцем. Выпускали метр на 2 квадрата, литр на 2 квадрата. Ну и все пока. Будем смотреть, как они будут работать. Да, как зимой будут работать. Да. Нам на зиму надо. Летом-то у них тут хорошо. Как температура подстилки должна быть не ниже 40 градусов. Да. Будем наблюдать. Будем наблюдать за ними. О, девчули уже яйцо снесли. Сейчас надо собирать. Перепелочки наши. А куры снесли, уже люди приехали и забрали. Куриное яйцо долго не залеживается. Люди приехали, уже все забрали сегодняшнее. Вот. Она идет прямо из-под курицы. Да, у нас яйцо из-под курицы. Долго не застаивается. Ну вот так. О, красавицы, кроты, открыл им, да? Они уже смотрят, что вы тут натворили им. Слышишь? Собрались там. Да, наглючие куры. Еще говорят, легорные, они пугливые куры, да? Ничего подобного, наглые куры. Прут прямо на тебя. Потому что наглые, они у нас не злые. Да. Говорят, легорные злые куры, чужих не подпускают. Может, 3-4 раза, да, пополняют? Да. И они, самое интересное, они на руки идут. Она садится, чтобы ты ее взяла на руки. Нет, я не про это рассказываю, что 3-4 раза подселяли к ним курей. А, ну да, да. Не били. Да. Да, немножко для приличия гоняют. Да. Типа, что, А я так... старая, авторитетная курица. Да, я тут давно живу, да? Да, я тут давно живу уже. Нет у них агрессии такой. Ну да. Хотя как все говорили, ой, легорные, там к ним запустишь, они тебя расклюют. Ой, расклюют, там погрозят, там. Не-не. Может, кормить надо. Да, чтоб не клевали, да, точно. У нас корм в курятнике всегда стоит вдоволь. Вот сколько хотят, они столько Да. едят. Кто-то говорит там, ой, они жалеют, они не будут несутся, как из пулемета. Всю зиму. Ну, зима, конечно, похоже немножко. Ну, яйцо есть, всегда есть. У нас даже мясо яичные несутся, которые вроде как должны жиреть, да? Потому что 3 или 4 года. Да, и они несутся у нас. Да, несутся. Да, несутся. Так что легорны несутся, и старушки тоже несутся, да? А, красавица! Ты кушать пришла? Все, сказки про перекармливание, Да. у нас они не работают. Конечно.
Может, у кого-то там. У нас еды вдоволь. Да, всегда. Всегда было. вот так кормушка. Я думаю, что для свиноса свин нужны кашки все-таки. Вот это самое было. Кашки, витаминки. И так. И так далее. витаминки сильно не балуем, да? У нас такие витаминки готовые, там в еде все есть, наверное, достаточно им. Вот Давай, посмотрим, давай. как себя поведет эта подстилка. Да. В интернете информации толком нету. Как, что там, ну, кто там. В основном там рекламщики. Вот там кому-то дали, они там хвалят там. Может, кто подсыпал, напишите, как помогает эта подстилка. Да, интересно. будет Да, ваше мнение может, узнать. кто-то уже пользовался. О, сейчас все сойдутся сюда на новую подстилку, а им интересно, что мы тут делали. Все будут сбегаться. Любопытные. Да. Ну вот это нам сосед за сварку засунул в руки. Сопротивлялись мы, сопротивлялись. Нет, сказал. За то, что Серега заварил, вот. Мы все-таки соседи. Он сказал, даже если соседи, берите. Ну, мы ему пельменей тоже всучили. Так что вот такой товарообмен у нас произошел. Да, ну, соседи брали, Да. Вы мне всегда помогаете. Он, да, всегда вы мне помогаете. Ну вот, бутылка у нас есть теперь. Пойдет Что к нам это? в коллекцию. Да. Что это такое, Серега? Бренди. А, бренди. Испанский Это какой-то. испанский какой-то бренди. Вот. Да, пойдет в коллекцию. Да, 5 раз электроном ткнул, бутылку бренди получил. Хорошая работа, Да да? не, я там честно по-человечески, я там все переделал. Все, что там делали, я бы там, ну, он не Всё, захотел. Дим, давай, я говорю, это, говорю, я не уверен за свою сварку, говорю, я сварщик такой. Он сказал, да ну, держаться будет. Будет, Ну, я, да. конечно, усилил бы там, вот для себя лично, там, конечно, сволочи эти, Да. кто устанавливал дорогу, не знаю, в 2 плоскостях сварили, она идет на излом и ломается. Ну, я в 3 плоскостях сварил, хотя предлагал ему сделать в 4. Он сказал, нет, не надо. Ну вот, так». видите, заработал Серега вот себе такую штуку. Да, но я его пить и не буду. Да, это коллекция у нас. поставлю, да. У нас спиртная коллекция есть. Ну вот так прошел наш день. Обещала я вам со стороны огорода снять город. Вот мы его видим и со стороны огорода. Ветер холодный. Опять ветер поднимается. Днем как-то более-менее было. Сейчас опять. Ну такой, конечно, не такой, как вчера. Ураган. Потише, но все равно ветер. Вот. Всем здоровья. Подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.